Здравствуйте, друзья! Меня зовут Александр, вы на канале Graal Racing. Сегодня вы увидите первое сравнение моторных масел в новом формате, которого могло бы никогда не быть, но оно есть благодаря помощи моих зрителей, которые финансово поддержали данный проект. Кто-то отправил 1 рубль, кто-то 3, кто-то 200, 300, 1000. Я честно не ожидал такого отклика от вас. В результате сбор завершился покупкой нового оборудования, которое вы увидите сегодня. Я искренне благодарен вам за это, друзья. И друзья, это не просто слово. С некоторыми из вас я действительно реально подружился. Спасибо вам большое. Теперь, надеюсь, сравнения станут куда точнее и показательней. Не будем тянуть, приступаем к работе. Сегодня сравним масла с классификацией по оси А5Б5. Это хорошие, крепкие полнозольные масла, которые предназначены для множества марок автомобилей. В частности, такие масла подходят почти для всех азиатов, и, конечно же, для американцев и европейцев. Главный герой этого сравнения Mobil Super 3000 FE. Сам лично использовал это масло долгий период времени, потому имею приятный опыт. Масло реально хорошее во всех смыслах слова. Единственная проблема – это не нарваться на подделку. Mobil к нам поставляется из Финляндии, хотя буквенный код на данной канистре указывает, что масло разливалось в Нотр-Дам-де-Граваншоне, Франция. Но тут ничего удивительного. После изготовления масла могут идти на сортировку в Нантале, Финляндию, где оттуда уже формируют общую отправку в страны СНГ. Далее идет Лукойл. Многие к нему относятся с большим недоверием, конечно, но также многие уже поняли, что масло реально конкурентное и достаточно качественное. Сам я тоже долгое время лил линейку Armotec, только с вязкостью 5W40, и в общем я не разочаровался. Третий участник к нам прибыл из Голландии. Еврол достаточно знаменитый бренд в Европе, но недооцененный в наших странах бывшего Союза. То ли из-за малых рекламных кампаний, то ли из-за личной политики самой фирмы. Лично от себя добавлю, что Еврол лили мои знакомые еще 5 лет назад, и сейчас я их никак не могу уговорить попробовать другой бренд. Люди реально сидят на нем, а это, наверное, о чем-то говорит. Последний участник представляет финскую компанию Neste. Завод, где производят это масло, расположен в Нидерландах. Я заметил, что крышки на Евроле и на Neste идентичны. Видимо, это сказывается соседство двух предприятий. Крышки производит одна и та же компания. В этом, конечно же, плохого ничего нет. Так делают множество фирм. В общем, отзывы об этом бренде в основном положительные. А мы сейчас проверим своими методами отличия этих масел. Как всегда, начну с заморозки. Канистра Мобила уже вскрыта, так как масло я залил ранее в авто, но думаю, на результат это никак не повлияет. Канистра стояла хорошо герметично закрытой в теплом помещении, всего около недели. Я, кстати, был приятно удивлен, что смог приобрести акционную 5-литровую канистру. Мобил в основном только в 4-литровых идет, а тут такое счастье по цене 4 купил 5. Конечно же, это было еще до повышения цен. Взбалтываю Лукойл, вскрывая при вас новую канистру. Под крышкой имеем фольгу, которая защищает от протекания и немного усложняет работу поддельщиков. Хотя я, кстати, ни разу не встречал и не слышал про подделки Лукойла. Это, конечно, странно, ведь масло реально популярно. Напишите, если вам попадался реально поддельный Лукойл. Будет интересно почитать. Далее открываем Еврол. У него точно такая же защитная фольга. Кстати, подделок на этот бренд я не встречал тоже. Так что за это, я думаю, нужно поставить большой плюс Евролу, как и финскому бренду. Neste тоже не подделывают, так как это совершенно невыгодно. Проще подделать и продать тот же Mobil, Castrol или Shell, например. Под крышкой Neste мы имеем фольгу с логотипами компании. Я, кстати, буду очень рад, если вы напишите реальный отзыв об этом масле. Я имею в виду, кто его постоянно использует. Будет очень интересно узнать, как же себя оно показывает в реальном двигателе.
Оставляем на сутки в морозильной камере при температуре минус 30. А тем временем переходим к тесту на температуру вспышки в открытом тигле. Данный аппарат соответствует стандартам, таким как ASTM-D92, ICO-2592, GOST 4333. Так что, думаю, адекватные выводы получится сделать с этого испытания. Тигль сделан из латуни, это конкретное требование вышеуказанных стандартов. Также и объем его регламентирован. Я внимательно изучил ГОСТ 4333 перед началом тестов. Также предварительно проверил несколько других образцов масел на соответствие заявленным параметрам. Так что я теперь уверен в корректности полученных в будущем результатов. Первым протестируем мобил. Ставлю на весы специально, чтобы замерить вес налитого до нужного уровня масла, чтобы в последующем не было никаких вопросов. Устанавливаем тигль в аппарат, включаю нагрев и устанавливаю датчик температуры масла. А далее идет постепенный нагрев без каких-либо интересных событий. Достигнув примерной температуры вспышки, которая указана в документации продукта, я начинаю попытки воспламенения. По официальным данным, температура вспышки у мобила 192 градуса по Цельсию. Именно по нашему методу, но мне кажется, это сильно заниженный показатель. Я фиксирую вспышку на 218 градусах. Конечно, это выше заявленных заводских цифр, но я ожидал вспышку за 225 градусов, как это указано на некоторых популярных ресурсах. Сейчас предвижу комменты хейтеров, что я сравнил подделку. Но нет, друзья, эту канистру я приобрел напрямую у дистрибьютора Clan Oil в Казахстане. Так что это 100% оригинал. Ну ладно, посмотрим, что покажут другие масла. Наливаю Лукойл, абсолютно такой же уровень у него и объем, как у мобила. И начинаю нагрев. Достигнув температуры немного за 200, я начинаю попытки воспламенения. По заводским документам нам стоит ждать вспышку на 223 градусах. На 217 градусах вспышка зафиксирована. Немного ниже заявленных данных, но, как вы видите, Лукойл не сильно-то отличается от мобила. Пока у нас нет большого отрыва. Но это неудивительно, ведь представленные масла имеют идентичный пакет присадок. Различие лишь в базовом масле. Далее заливаю Еврол. Немного перелил, приходится излишки откачать немного. По итогу объем, как и вес, равны предыдущим образцам. По заводским данным, вспышка у нас должна произойти в районе 207 градусов. Я фиксирую вспышку на 215 градусах. Неплохо, если брать в сравнение данные с завода. Ну и, конечно же, нужно учесть, что вспышка – это не основной показатель качества масла. Это лишь один из параметров. Некоторые индустриальные масла имеют вспышку, приближенную к 300 градусов по Цельсию. Но их ведь мы не льем в двигатели своих авто. Такие масла имеют другие присадки, нежели для автомасел. Так что тут нужен четкий баланс. Последним пройдет испытание Нести. По заводу вспышка у нас должна произойти примерно на 222 градусах. Фиксирую вспышку на 218 градусах. По итогу мы имеем, что все масла прошли этот тест практически с равными результатами. Я считаю, начало у нас неплохое. Сейчас рассмотрим, что же у нас получилось при заморозке.
Опять же, получаем очень близкие значения. В реальном двигателе при холодном морозном пуске вы точно не почувствуете никакой абсолютно разницы. Эти масла практически равны. Далее на очереди тест на лаковые отложения и высокотемпературный шлам. Но в большей степени будем смотреть на лак. Сравнение будем проводить по новому методу. И в последующем сравнения будут проходить абсолютно так же. Объем масла равный. При нагреве стаканы будут накрыты металлическими крышками. Данный тест, по моему мнению, частично может показать, что же оставит после себя масло при несвоевременной замене, либо при перегреве двигателя. Процесс нагрева масла составляет ровно 30 минут. После завершения теста смотрим, какой осадок оставили масла. Позже я все сведу, чтобы наглядно увидеть разницу. Сравним лаковый налет на металлических крышках. Думаю, многие наблюдали такой вид отложений на своем двигателе. И на мой взгляд немного отличается Еврол, на нем совсем немного меньше лака. Но опять же разницы практически прям такой явной нет. Посмотрим на стаканы. На вид снова практически нет разницы. Тут тяжело что-то понять. Сейчас стаканы промою под струей горячей воды одинакового напора и интенсивности. И посмотрим еще раз отличия. Опять видим, что на стакане, где был Еврол, немного меньше лака. Серьезных остатков шлама на дне стакана я не наблюдаю ни у одного бренда. Есть небольшие вкрапления нагара, кроме стакана от Nesti. Далее проверим испаряемость легких фракций, опять же по новому методу. Использовать я буду плоскодонную колбу. Объем масла будет равен 50 грамм. Первым на испытание отправляется мобил. Колбонагреватель предварительно прогрет до 350 градусов, но масло будет тестироваться при температуре 250. Сейчас масло наберет нужную температуру, и мы начнем отсчет времени. Через 30 минут я завершаю тест. При таком нагреве и временном промежутке никаких отложений не образуется. Это наглядно можно увидеть на стенках и на дне колбы. Масло просто потемнело. Сейчас оно немного остынет и приступим к взвешиванию. Итак, потеря мобила составила 1,14 грамм или же 2,28%. Пока не ясно, плохо это или хорошо, нужно набрать побольше статистики. Ну, надеюсь, со временем мы это сделаем. Далее на очереди Лукойл. Все идентично проходит, как и с первым образцом. Плита прогрета, замеряем 30 минут. В итоге Лукойл потерял 1,12 грамм или же 2,24%. Это совсем немного лучше мобила, но отрыв прям очень мизерный. Следующим идет Еврол. Он потерял 1,08 грамма или же 2,16.
Пока он занимает первое место. Неплохо. Я немного, конечно, удивлен. Если честно, думал, Mobil будет лидером. Ну, ничего страшного. Последним сравним Nesti. Спустя 30 минут замеряем потерю массы. И она составляет 1,37 грамма, либо же 2,74%. Как вы видите, в очередной раз масла показали практически равные характеристики. Конечно, можно расставить первые и последние места, но отрыв и отставание настолько минимальные, что мне не хочется этого делать. Вполне возможно, взяв канистру из другой партии, результат может быть на 0,1% другой, и последнее место станет первым. Но это я так предполагаю. Ну а у нас на очереди неоднозначный тест на машинке трения. Многие очень просили ввести этот метод сравнения, так как считают, что защита от трения – это один из важных параметров моторного масла. На самом деле это не совсем так. Важен этот параметр для трансмиссионных масел. В ДВС, конечно же, есть трение, но практически во всех узлах трение там гидродинамическое. То есть между деталями всегда присутствует масляная пленка. Исключением является лишь масляный насос, цепь и звезды ГРМ. Вот и к этим узлам мы будем применять данный метод. Вернее, будем моделировать ускоренный процесс износа этих деталей на примере каленого металлического ролика. Перед началом сравнения я взвешиваю ролик. Он очень малого размера, соответственно, пятно контакта у него будет очень небольшое. В связи с этим я не буду нагружать рычаг большой нагрузкой. Очень много дней я провел над доведением метода до того вида, который вы сейчас увидите. Реально данный тест может быть фокусом, намеренно, либо же по незнанию человека, который производит этот эксперимент. Я лично вывел метод, при котором результаты повторяются на одном масле. Вначале даем немного притереться сопряженным деталям без какой-либо нагрузки. Интервал составляет ровно 1 минуту, после чего я нагружаю рычаг одним блином весом в 550 грамм и также даю переработаться. Через минуту ставлю второй блин и более не буду нагружать, так как при большей нагрузке происходит разрыв масляной пленки и стопор двигателя. И это не зависит от бренда масла, это происходит со всеми маслами. Также, если сократить притирку или еще, как можно сказать, обкатку до 10-20 секунд, то при этом мы будем наблюдать больший износ при тех же нагрузках. В то же время, если мы долгое время не будем нагружать деталь, то в последующем износа практически не будет. Так что, друзья, я нашел золотую середину, при котором виден хоть какой-то адекватный результат. Помимо износа будем фиксировать температуру каждые 5 минут. В результате сравнения мы имеем такие температурные значения. У Лукойла абсолютно остановился нагрев с 20 минуты. Также можно наблюдать, что на 10 и 15 минуте температура практически равная с Евролом. Также можем заметить, что у того же Лукойла температура на 25 минуте одинаковая с Nesti. Но финское масло продолжило прогреваться и достигло практически 103 градусов. У Mobil я зафиксировал минимальные значения температуры практически во всех временных промежутках. Единственное, что на 10 минуте показатели были практически равны с Nesti. По итогу сравнения по температуре на первом месте Mobil, далее Lukoil, Nesti и Evrol. Теперь посмотрим на результаты износа. Тут не все однозначно. Lukoil имел не самую высокую температуру, но тем не менее износ у него больше, чем у Nesti. В итоге мы имеем, что Mobil становится лучшим среди представленных брендов. Сейчас более подробно покажу износ под микроскопом, чтобы вы наглядно увидели разницу. Может, кто-то и сделает с этого выводы.
Ну и по итогу хотел сравнить цену, но теперь это вовсе не имеет особого смысла. На момент начала съемки ситуация была еще нормальная, и вы могли купить масла примерно по этим ценам. Но сейчас об этом стоит только мечтать. Будем надеяться, как всегда, на лучшее и что скоро все станет на свои места. В общем, друзья, вывод сегодня у нас простой. Все сегодняшние бренды показали себя на одном уровне. Такого давно я не встречал. Обычно разброс очевидный. Занесем все данные в сводную таблицу, далее будем сравнивать другие масла и уже таким методом через несколько месяцев определим лучшие масла в своем классе. Напишите, а какие бы вы хотели увидеть масла в следующих сравнениях. Также буду рад узнать ваше мнение о новых методах, которые вы сегодня увидели. Также, друзья, если вы смотрите меня из России, заходите в мой Telegram, чтобы не потеряться, если вдруг YouTube заблокирует на территории РФ. Также по желанию можете поддержать меня на Patreon. Ссылка будет под видео. Всего вам доброго, друзья, и мирного неба над головой.